глаза. Ну, Екатерина, как вообще, довольны работой? Многозначительно молчит. Значит, все идет по плану, я так думаю. Определяется вообще. Ставим на пол. Ставим на пол. Но чтобы упала шляпа, дембуба. Во! Вуаля! В принципе, что и требовалось доказать. Ну вот, да? Тросточка. Похож? Почти в реальную это, да? В реальный размер. Классно, мне очень нравится. Если бы время было, там всякие нюансы. Ну, это понятно, конечно. Волосы там. Конечно, конкурс вводит, ну, какие-то коррективы, да, это по времени, туда-сюда. Если бы, вот как говорит Эдуард, если бы времени было предостаточно, конечно, я думаю, что здесь бы и волосы появились, бакенбарды. Доброго вечера, дорогие телезрители. Прекрасный солнечный день. Это третий съемочный день гиперпроекта, который называется «Укротители металла», который мы проводим вместе с незабываемым, неповторимым Анатолием Кириллиным, нашим коллегой. Он к телевидению, скажем, имеет прямое отношение. Но об этом история умалчивает просто так. Дело в том, что вот посмотрите, вот какие вот мы, да, мы то, что называется рабочий класс, да, то есть привыкли выполнять определенные работы. Еще раз приветствую всех наших зрителей. Мы получили массу эмоций, да, на самом деле. Очень, да. А вот уже у нас третий конкурсант сейчас будет. А вы сами тоже, наверное, уже получили массу, да, таких положительных тоже эмоций, когда смотрели вот первых наших участников. Ну и сегодня мы хотим представить вам нашего третьего участника. Стоп! Перед этим я хочу сделать маленькую ремарочку. У нас получается вчерашний съемочный день, но в прошлом эфире Анатолий Кириллин настолько был сражен слаженностью действий семейной пары Амбросовых, что просто он потерял практически дар речи. И, ну, что сказать, когда работает семья, лучше третьему не вмешиваться. Это, конечно. Это философия, жизненная философия такая. Поэтому было любо-дорого просто глядеть, как семейная пара, которая в одном поле, в одной мастерской, они, скажем так, не только в одном доме уживаются, но в одной мастерской. Это редкое явление на самом деле. Очень редкое. Очень редкое. Очень да. редкое. И Екатерина, как хирургическая медсестра, ну, вот эта вот организация процесса и так далее, просто мы любовались, и, надеюсь, телезрители тоже оценят. Ну, еще раз ждем третьего участника. И третий участник «Укротителей металла». Нюргун Андреев, 31 год, мастер строительных работ, основатель собственного бренда Greenwoods. Специализируется на мебели в стиле лофт. Все-таки, ну ты больше столер или сварщик все-таки? Я что-то не понял. Ты вообще по профессии кто? По специальности? По специальности техник-строитель, средняя специальность. ЕГТ заканчивал. Ну, когда уже колледж технологий. Мастер строительных производств, да, получается? Мастер строительного производства. То есть, к сварке не имеет отношения. Это заметим, потому что у нас правило такое, что принимают участие, ну, не специализированные такие, не профессионалы, которые там 40 лет проварили и потом пришли вот так и как бы нехотя победили всех любителей. Да. Вот у нас техник-строитель, все. А были-то там радиотехник, горный инженер,
хирургическая медсестра, получается, ну, вот так вот. Хорошо. Задание ты получил, ну, примерно за день, но у тебя была фора в один съемочный день, ты посмотрел даже работы ребят предыдущих там и так далее, и так далее. И вот твое видение мусорной урны, это как? Ну, как сказать? Ну, посмотрим, что сделаем. Что выйдет, то выйдет. Да? Нюргун не хочет, Практичность. не так хочет сказать, сразу и- выдать. И, ну, должен выглядеть эстетично и красиво. Эстетика и красота, по красоте мы идем сегодня, по красоте, ну, Просто и, как сказать, Со вкусом. Тут тоже со ага, вкусом. ага, хорошо. Не могу Хорошо. выбрать Ну, слова. еще раз, лишняя ночь это очень много сильно значит, потому что, еще раз, Нюргун посмотрел работы вчерашних участников, и у него есть свое отдельное видение и так далее. Ну, дорогие наши зрители, сейчас мы начинаем, и Нюргун нам немножко расскажет, что он задумал, да, какой мусорный бак, он каких размеров будет у тебя. Потому что вот данные материалы у нас вот листовой металл, там несколько труб, да, и профильные есть, и обычные трубы есть. Вот ты посмотрел все материалы, у тебя должно получиться? Ну, должно. Должно получиться. Ага. Все есть, в принципе. А сейчас мы будем использовать некие новые инструменты. Ты готов с ними работать? Да. Вот так. Смотрим. Давай сейчас вот ты какой материал сегодня выбираешь из того, что у нас выдано? У меня основной каркас будет из профильной трубы. Вот 40 на 20. Ага. Некоторые элементы тоже каркас бачка будет из 20. Ну, в основном 20. получается профильная труба. В основном профильная труба. Ну, чем я в основном работаю. К чему привык уже, да? Ага. Ну, И значит, тогда будет и круглая и труба, круглая труба еще. и вот такая арматурина будет. Ну, такие маленькие. Еще детальки. раз замечу, да, дорогие наши зрители, что в принципе у каждого во дворе, наверное, есть горстка таких материалов, и все можно у себя дома делать. Еще раз. Поэтому именно вот наша программа создана для того, чтобы как-то стимулировать людей, чтобы они начали у себя дома заниматься. Вот ты говоришь, мебелью занимаешься. А вот металл тебя когда начал интересовать? Когда начал мебель. Уже когда с мебелью ты уже начал дружить, уже металл был у тебя как бы уже в планах, да? Ну, я на дуговой учился варить. Ну, так, металл с металлом соединить. И потом, ну, вот так вышло. Ну, сегодня у нас полуавтомат. Ты работал на полуавтомате? Да, сейчас с полуавтоматом только работаю. Вот, поэтому вот когда ты начинаешь с дуговой сварки, согласись, что это сложно, да? А полуавтомат, в принципе, даже девушки сейчас могут. Ну, полуавтомат намного Да, легче. поэтому новые технологии надо внедрять. Ну что, начинаем тогда пилить. У тебя вот всегда у ребят бывает бумага, проект. Что у тебя заготовлено, размеры? Сейчас нарисую. Ну, любой проект начинается, конечно, с чертежа, да. Очень отрадно, что наши участники знают, как делается чертеж, как снимаются размеры. Ну и, конечно, надо же знать очень много формул всяких. Геометрия у нас. Ты в школе как с геометрией дружил? Вот очень жалею, что не совсем. Не совсем. Ну да, в принципе, я в принципе дружил, и по совместительству я учитель труда и черчения, поэтому с черчением, в принципе, я был очень дружен. И это мне в жизни всегда помогало. Но сейчас вот ребята тоже уже по воле судьбы, они уже сталкиваются с этим. И, в принципе, неплохо рисуют.
что любая угловая шлифовальная машина уже требует крепких рук, да? Вот, в принципе, его держать одной рукой тяжело, согласись. Но предыдущие участники, была Екатерина, да, супруга Эдуарда, она очень хорошо справлялась и с этим инструментом. Вот так вот. Ну вот, друзья, прошло 1,5 часа с небольшим, и у Нюргуна уже, в принципе, то, что он задумал, распилено, заготовлено, заготовки уже разложены. Значит, как мы сейчас начинаем? Уже это каркас или ты еще будешь листовой металл резать? Буду резать листовой. Это чисто каркас. Тогда, значит, сейчас подготавливаем лист. Только потом приступаем к сварке. Или ты хочешь сейчас уже все это сварить, потом уже под размер брать листы? Ну, как ты задумал? Лучше, наверное, сначала каркас сварить, потом там уже импровизировать с листом. С листом, да? Такой ход работ, значит, мы сейчас приступаем к сварке. Скажу, что все наши конкурсанты сносно владеют сваркой, да, сварочным аппаратом. Заметили? Вот, Нургун, мы сейчас попробовали работу на специализированном, да, сварочном столе. Как твои ощущения, какие его преимущества? Вот ты говоришь, у тебя совсем другой стол, да? Да, Больше. А вот именно вот этот специализированный стол, вот как, на твой взгляд, чем подкупает при работе? Во-первых, вот такие стяжки можно ставить струбцины в любом месте практически. Можно схватывать. Ну, здесь Любую поставил, заготовку. там отсюда прижал, здесь прижал. У нас вот профильный каркас, там надо подгонять, чтобы этот прижимать тоже вот на струбцинах. Ну и, конечно, выводить на 90 градусов уже на готовых, да, в принципе, разметках и определенных отверстиях. Это намного удобно, да? Да, визуально видно. Я тоже хочу такой стол себе. Интересная штучка. Это что у нас? Что-то вроде шарнира для бачка. А, это у нас шарнир такой интересный будет. Посмотрим, как выйдет. Пока не знаю, будет ли работать. Должно. Нет, должно. Должно Вот именно надо. Все у меня получится. Вот с таким девизом надо все делать. Ну что, дорогие зрители, мы приступаем сейчас к резке листового металла. Но до этого мы сейчас варили каркас, да? В принципе, заняло это достаточно много времени. Так что у нас остается совсем чуток, час остается. Вот, и сейчас
мы дальше смотрим, как Нюргун будет это все разделывать. Работал этим инструментом? Раньше нет. Ну давай, значит, пробуем, да? Пробуем циркулярку, да, пилим листовой металл как фанеру. Ну ты уже работал в мебельном, так что как резать фанеру знаешь. Так что сейчас пробуем металл. Поехали. Разгоняй даун, кто кидает. Без шума и пыли, хотел сказать. Но шум присутствует. Так. Мне нравится вот этот инструмент. Дорогие зрители, у нас почти близимся к финалу. Что-то уже у нас грандиозное тут уже собирается. Группа поддержки рядом. Так что сейчас Нюргун уже... это у нас получается каркас, да? Основной каркас. Я так думаю, что здесь внедряется ящик. Смотрим дальше. Осталось чуть-чуть. Ну, это далеко уже не любители, это на самом деле, ну, пускай это будет хобби, но очень серьезный подход к делу, профессиональный, очень четко, конкретно, без лишних движений, суматохи, да, ну, может быть, нарушает чуть-чуть технику безопасности, как, в общем-то, мы все забываем иногда очки надеть там или наушники, ну, в общем-то, сложно в этом тоже их сразу научить. Но важно вот как раз то, что сегодня работает Нюргун с супругой, втихушку там ему подсказывать, там помогать где-то поддержать, где-то расчеты сделать. А вчера это было очень видно, когда Эдуард с Екатериной работали. Да, это звезды были. Звезды, да. То есть и мы говорим о том, что вот, по большому счету это важно, вот это единение, так сказать, семьи, да, в работе. И вот мы сегодня говорили тоже с ребятами, если бы еще это отец с сыном работал, там, ну, вот, как будет подросток, чтобы он видел, как папа это все создает. Воспитательный. Да, очень воспитательный. Я говорю, эта гордость у ребенка будет гораздо важнее, чем мой папа депутатом или министр. Вот мой папа умеет вот это, мы с ним вот это сделали. Ну вот, собственно, вроде все, к чему мы сегодня стремились, да? Но это вот основа того, что называется урной. Вот. Ну как твои ощущения? Получилось
то, что ты задумал. По-моему, да, получилось. Это очень хорошо. Сейчас мы, конечно, посмотрим, как оно уже полностью выглядит. Это у нас последняя деталь, последний шов. Так что поздравим Нюргуна, что уже почти все готово. И давайте мы сейчас его соберем полностью и посмотрим. Ну что, дорогие зрители, сейчас Нюргун нам продемонстрирует, как все это будет окончательного вида, да, выглядеть. Давай, Нюргун, ставим нашу урну. Все конструкции получились съемными емкостями. Вот как конструкция у нас. Также она, видимо, вываливается, вывалить можно. Также она открывается и защита от дождя. Вот тут напрашивается, как Анатолий Анатольевич в ходе нашей дискуссии предложил, люди же, стрёмно же вот край даже урны вот так вот пальцами притрагивать, да, поэтому... Крючок. Не крючок, вот педаль вот здесь внизу, да, внизу педаль, Да не, вот так, я подошел. да, но надо же указать, что нужно носком вот так вот аккуратненько сделать, вот так вот. Нет, Поэтому... я вот именно А он хочу, говорил чтобы- вообще да. вырезать из листа пятку такую человеческую, да, и это, ну, стоп, вот так вот приложили, хоп, и не промазали. Современному человеку, по-моему, надо, чтобы все было понятно и быстро. Да, понимаешь, отупевшему современному человеку, который в формате соцсетей находится, да, Там ему надо просто разжевать лицо всё. Байдена. Подошел, ну, Ну это уж совсем Не, современно. это уж совсем современно. Ну вот смотри, вот фантик какой-нибудь достаю, фантик какой-нибудь, бутылку из-под пива. есть, ну вот фантик, допустим, да, вот хопчик такой, и хоп. Первый, кстати, этот мусор. В твоем ящике. Да. И далеко не 50 рублей. И далеко не 50 рублей, да. это. Не, Ну я буду вторым, но не первый, но второй. Отлично. Я считаю, что очень оригинальный. 5 баллов. такая хай-тековая очень, да? Хай-тек. Очень. Я думаю, что даже управляющие компании или какие-то организации будут заказывать такие урны. Поэтому мы сделаем обязательно авторские. Вот что это автор, фамилия, имя и вот, ну, Стоит. но Стоит. платить, Да, конечно, да, мы ему не стоит будем. того. Но за идею спасибо. Это будет стимул и поддержка, да, ребят, конечно, которые, да. Все-таки какую-то творческую они составляющую сюда в душу вложили. Нет, вот поэтому мы и хотели. Вот, заходи. Наш бригадир наших плотников. Смотри, тебе нравится такая урна? Оригинально. Необычно. Вот так вот сделай это. Хоп, и не промахнись. Вот идет девушка, пришла, думает, как все это вот. Девушка просто кинет рядом и пойдет дальше. Не, ну так не должно же быть. Чика так и сделает, а воспитанная девушка сделает вот так, своим носком своего модного кроссовка там New Balance, вот так вот сделает, кинет свои вещи там. Заселфиться. Да почему нет? Да почему нет? Ну, Удобно даже вытряхивать ее просто будет. она съемная еще же. В смысле, ну, продемонстрируй. Она просто снимается, И крадется. Ну, для... вытряхается. Да. Для человека, который это делает каждый день, у него таких 100 на участке, он устанет, конечно, к вечеру. Нет, переворачивать и все. Но это его работа. Да. Это работа, да. Можно перевернуть, высыпать там мусорный мешок, лоток какой-нибудь и так далее. Хороший на- ящик для сбора денег. Да. Ну, Если зарабатывания денег. массовое производство пойдет, то можно и не съемный сделать, да? Обычно же мы сейчас Какой-то туда, ограничитель, да. Пакет вставляется, и можно потом Да, в этот тут, пакет. у нас- Наклонили, у пакет нас ребята вытащили. очень добрые. Они у нас умудряются такие карусели ломать, которые... Вот как, смотрите. Во. О, так и вентилятор может быть. Не, у нас все, скажем так, практически все
баки получились, емкости получились съемные, и две качающиеся, да? Одна со смещенным центром тяжести, вторая, ну, просто на балансире как бы находится. Ну, я думаю, вообще, да, мне очень нравится. Я вижу где-нибудь возле современного здания какого-нибудь из стекла и бетона. Да, Да? даже, кстати, вот сегодня, да, на проспекте Ленина, где мы делаем реконструкцию, почему вот весь проспект не сделать такими урнами? Согласитесь, да? Вот, не вот эти там какие-то... Оно, по-моему, При этих словах у Нургуна Андреева засвербило где-то вот здесь вот бабочки начали щекотать желудочные эти окончания. А да. жена такая сразу Да-да-да. встает, так, Итак, калькулятор, проспект калькулятор. Ленина, Не, ну кроме Каждые шуток, 50 метров. Кроме шуток, почему бы не Ага. расти, почему бы не расти, почему бы не того. Да. Давайте предложим главному архитектору, который смотрит нашу передачу, показать вот эту работу. потому что, по-моему, оно даже вот подходит к нашим нынешним остановкам новым. Да? Да? Рядом не стыдно поставить такие? Не стыдно и недорого. Спасибо Нургуну Андрееву за участие. Да можно в перчатках, рабочий же класс. Спасибо. Вот так. Да, Нургун. Да. Спасибо. Да. Организация вообще шикарная. За месяц целый готовились и так далее. Человек на 2 дня производство выключил. Вот то, что у меня промелькнуло полчаса назад, да, на самом деле получается какое-то братство. Сегодня уже столяра приходят на сварщика. То есть можно, ну, не клуб, а почему бы не сделать клуб, да, вот на самом деле такой клуб профессионалов. Фирма «Профи» объединяет профессионалов. Очень хорошо, очень, это хорошая идея вообще-то. И Чтобы вы можете, объединить- да, можете собираться. Опять же, мы можем это проводить вот такие какие-то- Мастер-классы. Да, мастер-классы между собойчики там вот собрались, и давайте эти идеи. Вот сейчас Мирослав посмотрел нашу эту работу, говорит: во, идея классная, я тоже хочу так. Ну, то есть, есть такие вещи. Почему бы, да, реально не объявить, допустим, мастер-класс от победителей наших вот этих батлов, да? Мастер-класс от Мирослава, допустим, по столярке среди пап и сыновей, допустим, Да, к вот примеру. это да? важно, да. Скворечник, к примеру, сделать. Или там скамеечку какую-то, табуреточку даже сделать Да, элементарно. бабушки, да. Для победителей, там, участники вот этого батла могут сделать мастер-классы там по любому направлению, там, как подставку для горшка, к примеру, Ну, сделать. я и так как далее. учитель труда вообще, да, в школе, вот очень приветствую такое, это потому что здесь школы могут подтягиваться. Сейчас, потому что, да, сейчас уроки труда очень сложно идут, потому что материалов нет, да, станков нет. Но ребята будут подтягиваться уже. И это будет здорово вообще. Да? Отлично. Анатолий, кроме шуток, если вы... И прошла неделя с конкурсных выступлений. Мы с Анатолием, просто извиняюсь, в шоке, да? Да. Потому что одно дело смотреть в черном металле, как куски профильной трубы, листового металла и так далее лежат на столе, ну практически. Ну, тоже удивлялись, когда люди Да, все и это начинали крепить, резать. Конструктив какой-то Конструктив делают, да. какой-то появлялся, тоже было удивление. Но а сейчас? А сейчас дело в том, что наши изделия, 3 авторские, извиняюсь, урны, они теперь в цвете. Он Владимир Михайлович, обратите сделан внимание. так, что здесь у него сзади есть противовес, который позволяет нашей урне стоять прямо, но выпячивая вперед свое жерло, да, как бы свою вот открытую часть. И он в таком виде смотрится очень оригинально, и вообще я скажу, что его не стыдно ставить вообще в таких больших предприятиях, перед офисами. Вот очень интересный продукт. Второй вот он, хронологически. второй вот, да, Второй да, вот он. Называется авторская инсталляция, которая называется «Джентльмен, который снимает шляпу перед тем, кто собирается выронить бычок». Урн. Окурок, да. Вот так вот, да? То есть все тут съемно. Здесь вот эта вот часть вытаскивается, опорожняется,
Мы все были свидетелями уже в эфире, как Эдуард Алексеевич Амбросов достаточно на хорошем уровне вышел из нелегкой задачи, да, то есть вот это вот закругление все и так далее, все это дались это. И самый большой плюс, вот, и как и первая модель, это не так металлоемко. Согласитесь, что ушло металла, ну, не так много, и в принципе, я еще раз во время эфира прям предложил Сан Санычу Лобанову, да, давай в сквере Пушкина вот это дело водрузим. Почему? Да, просто в тему. Я думаю, что Сан Саныч, учитывая давние дружеские отношения с нами обоими, с радостью примет вот этот вот подарок. Но мы скопируем все, сфотографируем, да, гранки снимем. Вот такой вот этот. Смотрите, какой бантик. Вот этой детали во время эфира не было, да? Покраска, шлифовка, доведение до ума и, в принципе, ну, не стыдно, еще раз говорю, такую инсталляцию перед каким-нибудь культурным учреждением. И третий день – это Нюргун Андреев. Он сделал такую вот… Продемонстрируй, пожалуйста, Толя, то, что они все снимаются с осей, да, как бы. Да, он, когда вот наклоняется, его туда кидаешь то, что надо, но когда опорожнять, его спокойно, он снимается отсюда. Да. И потом они у нас сделаны вообще, да, и спокойно вставляется. То же самое первая модель и вторая модель. Они… Вот эта модель, она вот просто очень вот так вот снимается спокойненько, опорожняется и вставляется. Да. Да. Ну, это Дима показал, Это шляпа тоже, тоже да. снимается, Снимается и опорожняется. вставляется. Я бы хотел представить высоких младшего. Его зовут Саша. Андрей Анатольевич все знают, он один из хранителей города. А Саша, у тебя, говорят, свое собственное мнение есть, да, Саша? Да. Какое? Давай. Не стесняйся, камеры не бойся и просто говори. Тебе понравились вот вещи, которые дяденьки и тетеньки сделали? Да, очень все круто. Мне все нравится, но, наверное, больше всего нравится вот этот вот джентльмен со шляпой. Со шляпой, да? Да. Запрещать запрещено. Правильно. Не надо запрещать ничего, надо творить, надо делать вещи, надо вникать в профессию, вникать в этот. А кем ты собираешься быть? Поваром. Слушай, хорошее дело. Ты же повар тоже. Да. По сути. По сути. Я люблю очень готовить. Да. С 2 лет готовит. Ну, рядом… 2 лет готовят? Да, нож 2 лет держит. А какое блюдо ты можешь? Слушай, это еще одна идея запустить некий Проект. челлендж по поварам. Пойдешь судьей туда к поварам тоже, да? Могу какой-нибудь быстренький завтрак, сосиски, яичница, гречка. С 2 лет ты готовишь? Не знаю, я этого уже не помню. Но с 2 лет он держит кухонный нож. Человек даже вот не помнит, когда он начал готовить. Ну, Я первый свой ноготь, да, извиняюсь, тяпнул молоточком, ну, года в 4. А он ножик держит с 2 лет. Ну, это уже прогресс, как бы. Чем раньше человек вникает в профессию, тем на самом деле, наверное, лучше. Еще раз, прежде чем я перейду к Центру опережающей профессиональной подготовки, у нас с их помощью есть независимый эксперт, который представляет коммунальный строительный техникум. Владимир Михайлович, ваше мнение, пусть это будет при участниках там и так далее, пусть они не стесняются ничего. Так, Давай я подержу. ну, что я скажу, уважаемые коллеги, уважаемые участники. Все изделия заслуживают большого уважения, тонкой работы и достойно выполнены. Это я скажу так, как уже много лет работаю с этими всеми вещами. Где их только расставить предназначены, я думаю, если такие изделия появятся у нас в городе, нам не стыдно будет выходить на улицу, нам не стыдно будет смотреть возле этих ресторанов, баров в том же парке, как предложили, вот это будет. И уже, мне кажется, не каждый пройдет где-нибудь, не бросит бумажку там с мороженым, бычок или что. Он подойдет сначала, поинтересуется, посмотрит, потом, естественно, положит. И просто не бросит, а, наверное, положит я туда. Поэтому, ну, моя оценка какая? Я скажу, ну, единственное, все выполнено достойно, все выполнено отлично, ну, и пожелаю вам продолжать дальше творчество, творить, изготавливать и украшивать наш город.
безмерно был рад, когда вы поддержали один из основных принципов нашего пролетарского шоу. Это, извиняюсь, это товарищеские турниры по рабочим профессиям. Пролетарское шоу — это не громко сказано, это так и есть. Мы все пролетариат, люди, которые работаем руками, иногда и головой, поддержали своих, по сути, коллег в деле того, чтобы больше рассказать. Почему мы должны смотреть с каким-то воздыханием, пиететом только выступления каких-то звезд эстрады, каких-то спортсменов и так далее. А на самом деле люди труда, они, Анатолий Анатольевич, я сам, все участники наши, они достойны более чем пристального внимания с точки зрения их деятельности. Потому что из часов, вот огромных часов, дней, недель, годов, у нас все и создается, стены не возникают сами по себе, потолок не накрывается сам по себе. Везде работают люди. И, Андрей Михайлович, спасибо огромное Центру опережающей профессиональной подготовки, который он очень хороший акцент делает именно на рабочей профессии. Ну, вы не первый раз у нас в судьях нашего турнира по рабочим профессиям. На сегодня каково ваше мнение? Конечно же, все работы выполнены на высоком уровне, и меня больше всего удивляет то, что вот сварные соединения, они скрыты очень умело, и самое главное, они могут найти достойное применение и вообще в городе, да, и не стыдно будет ставить и на площадях. Они во многом похожи еще и на арт-объекты, можно сказать. Они дают красоту тому, где они будут находиться. Очень порадовало как качество выполнения работ, как они соединения выполнили, ну и вообще концепция выполнения работы, она очень отличается друг от друга. Вот это тоже очень обрадовало, то есть говорит о том, что каждый участник, он имеет свой взгляд на мир и свой взгляд на свою работу, свой творческий взгляд. Это очень радует, и пожелаю всем участникам удачи, и пусть победит сильнейший. Вот как говорил Винни-Пух, горшок предмет такой, он простой. Простой, но в то же время сложный. И мы решили объявить 3 победителей нашего замечательного второго по счету товарищеского турнира по рабочим профессиям в дисциплине «Сварное дело». Назовем его так. Итак, номинации, с какого начнем? Давайте начнем. Номинация «Модерн». Победителем является пара Нюргун и Саргалана Андреевы. Прошу. Но получает Нюргун, Саргалана остается. Да, тебе вручается замечательный вот такой вот диплом, который ты повесишь обязательно на стену цеха. И Андрей Михайлович от высоких младших вручает сертификат. Ни в чем себе не отказывает, дорогой Нюргун. А также вот тоже символика. Да. Давайте я это буду держать. Да, там на рабочем столе, прежде чем... Да. И самое главное, это к нам приходят любители, уходят профессионально. Но там есть нюанс. Разряд ты защищаешь сам. Корочка подготовки есть, потом идешь в центр, как он называется? Аттестационный центр. Да, аттестационный центр, и буквально проходишь там 2-й экзамен. Но это получается огромный стимул, да, чтобы получить наконец корочку, да. Скажем так. Мы тебе сэкономили 144 часа. Номинации «Индастриал» у нас однофамилец нашего Анатолия Анатольевича, это Денис Кириллин, Сорун Групп. Да. Спасибо, Денис, что принял приглашение наше. Да? На самом деле, я думаю, что было достаточно интересно поучаствовать в таком деле. Это диплом участника 2-го товарищеского турнира по рабочим профессиям. Тоже ни в чем себе не отказывай. Это такая тоже, да, делать чертежи. И Денис Анатольевич, мы восполняем очень большой пробел, потому что ты суть от сути сварной, да? Суть от сути профессионал. И как тебя оценят другие профессионалы, да, в центре аттестации, это уже
дело второе. А то, что мы тебе еще раз, как мы сказали, сэкономили 144 часа теоретической подготовки, мы запустили это как демонстрационный экзамен, и по правилам, которые устанавливаются в профессиональной подготовке, в частности, вот Центром опережающей профессиональной подготовки, тебе вручается квалификация такой вот. Ну и желаем, конечно, творческих успехов, и чтобы это все было законно. И мы желаем, чтобы ты добился уже своего разряда. Победитель номинации «Art-Deco» семейная пара Амбросовых, город Покровск. Эдуард Алексеевич, Екатерина Евгеньевна, диплом от Высоких-младшего тоже конвертик. Саша, передай еще вот это вот, такая вот символика. И основной наш приз — это, Екатерина, то, что мы говорили, вот я помню твои слова. Мне-то что говорит? Мужу надо. Поэтому, Эдуард Алексеевич, еще раз, разряд защитишь сам. Это твое дело. А то, что экзамен ты прошел, вот это другое. Да. Еще раз, побольше вам хороших совместных рабочих часов. В архитектуре стоит обратить внимание на эти изделия. И я думаю, что вот то, что сделал Нюргун со своей супругой, хотя она там была за кадром всегда, но это важно. Может быть, как раз вот такими урнами украсить весь наш новый проспект Ленина. Не знаю, их там нужно 50 или 150 изготовить и сделать. Но, еще раз говорю, это решаем не мы, это решает город. На голосовании участников жюри, которые я представлю, это Владимир Михайлович из коммунально-строительного техникума, представляет конкретно систему профтехобразования, Центр опережающей профессиональной подготовки, заместитель руководителя Андреев Андрей Михайлович, Анатолий Анатольевич Кириллин, он сам тоже из сферы профтехобразования, бывший преподаватель автодорожного техникума, и руководитель ООО «Профи» Андрей Анатольевич Профи и ваш скромный слуга, еще и голосовал, ну не голосовал, а мнение высказывал, да, Александр Высоких-младший. Мы решили, что самую красивую урну, красивую, она красива со всех точек зрения. Нюргун Андреев получает заслуженно свой самовар. Вручай. Давай, вручай ему самовар. У тебя большая семья, твоим родителям, твоей супруге, всем эта труба обязательно должна быть. Давай, ты большой молодец, мы гордимся, что вот в нашем цехе родилась такая классная вещь, и я думаю, что на самом деле ее стоит оценить. Ну, согласитесь, что стильность. Стиль, качество и такой нетрадиционный подход к урне. Все профессионалы, все молодцы, все получили свои, ну не заветные, а лишним не будет свидетельство о профессиональной подготовке. То, что мы обещали, к нам приходят любители, уходят профессионалы. Это укротители металла с Анатолием Кириллиным и я, автор программы Дмитрий Агунов. Спасибо, увидимся в других батлах. Всем желаем удачи.